В протяжении 16 лет газета выходит по вторникам. Получаем тираж всегда в среду четверг. Последние несколько лет уже получаем ее в среду. Никогда проблем с поставкой тиража никогда не было. Всегда все выходные данные соответствуют действительности. Все, кто хотел это всегда посмотреть, мог свериться с этим. Газета перезагружалась каждую. Сейчас данную среду перегружалась от основной фуры, перегружалась по другим машинам, которые развозили тиражи по городу непосредственно по точкам реализации. Эта практика уже работает не один год. Никогда проблем с этим не было, никого не возникало вопросов. Непонятный образом вчера, кому это все стало мешать, и для чего это было устроено, весь этот скандал. Пытались сорвать тираж, то ли, просто хотели его уничтожить, тираж, никому неизвестно. Непосредственно взяли, там брали участие Руслан Федорченко, который приехал на своей машине и выхватил пачку газет, как мне рассказали работники, и унес с собой. Непонятно для чего, с какой целью, это неизвестно. После чего подъехал, кроме ребят спортивной которые там фигурировали и мешали разгрузки, которые пытались прекратить ее и сорвать. Приехал почему-то Парицкий, мне всем известный. И на в каком статусе он приехал, тоже неизвестно. То ли он лидер оппозиционного блока, то ли работник телекомпании «Визит» неизвестно. Но при этом он мало того, что руководил своими работниками «Визита», еще и пытался руководить работниками полиции. Давая указания им, что делать, Туда посмотреть и что сделать. То есть вызвать там тираж, вызвать там, залезть в фуру проверить, на каком основании. Это неизвестно. Что вы там заглядываете, как суроковки? Тихо вы тут, собаки. Преступление и дядь. Кого Блин. забыли Блин. там? Может, видите, мог калашник Оксана, там бывать. Сними, пожалуйста, подойди. А Оксан, подойди, сними, пожалуйста. сколько там я еще курила в главный Также непонятно, на каком основании делала там полиция, собственно говоря. Потому что мы зале не подавали, у нас все было законно, никаких проблем у нас не было. Поэтому, что это было, кому это выгодно было, достоменно неизвестно. Я думаю, что это пускай сбудутся правоохранные органы, дадут свою оценку и уведомят нас, что это было и что дальше делать дальше. Работникам полиции мы предоставили все потребования, то, что они хотели, все документы показали им, все экземпляр газеты, которые они требовали с выходными данными. На фоне этого конфликт с ними был исчерпан. все, что они хотели, они получили. Официальные какие-то запросы не будут, если хотят, будут делать. Информация, которая появилась на коммерческих сайтах, непосредственно, вот, которые всегда очерняли наше издание, собственно говоря, прокомментировать, кроме как бредами, не могу, потому что а какие-то агитационные материалы, которые там распространились сначала, а потом они сами же опровергали это дело, то есть их там не было. Это был обычный газета, автограф, тираж, который выходил непосредственно каждый раз. Это удостоверили все там, кто все присутствующие там удостоверились. Кто хотел, тот посмотрел это все дело. А на мою точку зрения, вчерашний ЧП над тем, что газета мешает одному из кандидатов, которая пишет, собственно говоря, правду о том, что происходит в городе. Является на фоне этого всего правдивой газетой. Поэтому я думаю, что источник конфликта где-то вот откроется в этих инцидентах, что мы мешаем кому-то из кандидатов.